Приветствую вас на канале. Мысли и чувства вашего мужчины, его планы на вас. Это видео актуально именно в тот момент, когда вы нажали «Посмотреть». И посмотреть вы нажали не случайно, потому что здесь вы получите все ответы на ваши вопросы. Я для вас разложу два расклада на Ленорман. На зеленой книге будет диагностика его состояния на момент просмотра. Что он планирует делать, какие чувства, мысли к вам испытывает. Будет 4 карты. А слева, то есть справа наоборот, будет большой цыганский расклад на тему отношения. Ваши отношения в паре. Вышел сам мужчина, и это все понятно. Мужчина ваш защитник, он скоро появится, если нет его. И дальше что? И дальше мы видим карту клевер, то есть вам повезет. Вам повезет, это отношения по судьбе, и они счастливые, они простые, они завяжутся вот просто на пустом месте, потому что неожиданно совершенно, и вы будете с ним очень счастливы. А сейчас цыганский расклад, как и обещала. Здесь мы просмотрим все буквально очень подробно, с чего все начиналось, как все будет идти, что уходит из ваших отношений, что нового придет в вашу пару. Это цыганский расклад, большой цыганский расклад. Будет много карт выложено, и я подробно их вам протрактую. Будет видно будущее, ближайшее будущее, на пороге, это сверху, и дальнейшее будущее, то, что справа. То, что слева, то уходит навсегда, а то, что справа, то придет. И посмотрим, что же будет где, какие перемены на пороге у вас в отношениях. Карта одна с правого нижнего угла – это он в отношениях. Карта с левого нижнего угла – это вы в отношениях. А также карта с правого верхнего угла – это совет расклада, итог, совет. А с верхнего левого угла – это предупреждение какое-то, если есть. Предупреждений я уже никаких не вижу. Вижу только, что все будет хорошо, открыты дороги на любовь. Но есть небольшое предупреждение. Я с моментом все расскажу. Итак, что прежде всего бросается в глаза? Самая главная карта – это карта дерева, она в центре расклада. Если вы спрашиваете, по судьбе ли вам мужчина, 100% по судьбе. И если с ним будущее, да. Причем семейное будущее, потому что карта дерева – это семейная карта. А теперь мы посмотрим на предиагностику. И это у меня происходит на зеленой книге, на настоящей зеленой книге. И не случайно там книга, потому что мы хотим заглянуть в его тайны. Да? Вот этот расклад, который слева, покажет, есть ли у него какие-то тайны, его диагностика, его состояние, что он за человек. Тот мужчина, которого вы загадали. Представьте его себе, его запах, может быть, его одежду, его глаза особенно. Можно вот просто глаза представить себе. А можно вообще ничего не представлять. Вы хозяин-барин, вы делаете с раскладом все, что хотите, а я просто вам трактую карты, которые вышли. На самом деле расклад с вами беседует без слов, поэтому у меня всегда крупным планом. Он беседует с вашим подсознанием. Смотрите, мужчина смотрит на карту гора. У некоторых девочек проиграется так, что у вас есть препятствия между вами и вашим мужчиной. У многих девочек проиграется то, что мужчина сильный. Он смотрит на карту гора. Он сильный, смелый, он выносливый. Он настоящий мужчина. И он за вас сумеет постоять. И карта клевер показывает, что если вы еще не знакомы, у вас в ближайшее будущее будет встреча. Карта сад, самая первая карта на книжном раскладе, на том, который тайны показывает. Это карта сад. Она говорит о том, что у некоторых девочек будет вот-вот встреча или по интернету, или вас кто-то познакомит в вашем городе, или даже коллега на работе. Но очень скоро будет встреча с прекрасным мужчиной. И именно сейчас в его жизни вот это происходит. Кое-что он скрывает, потому что карта гора, он на нее смотрит. Это говорит о том, что он кое-что скрывает. Он скрывает, может, что у него есть тяжесть на сердце, что есть какая-то преграда. Он скрывает, что у него может быть пессимистичное настроение к жизни, и он не хочет, чтобы на вас это отражалось. То есть он скрывает какие-то свои волнения. Когда мы сравниваем расклад на книге с раскладом правым, цыганским раскладом, мы видим, что в позиции мужчины вышла карта крест. И она говорит, что он что-то скрывает касательно его родни.
Может, его родня против вас, вот наговаривает. Знаете, как бывают такие сплетни, бывают такие семьи, где вот не могут без того, чтобы поговорить. И он не любит это в своей родне. И именно сейчас у него происходят тяжелые какие-то переживания и события семейные. Может, с родителями, может быть, с детьми, может быть, что-то семейное его очень гложет, напрягает, делает его жизнь сложной, такой комплексной, потому что гора, она резонирует с картой крест и показывает, что он сейчас проходит какие-то трудности. Ему хочется быть с вами, и в то же время есть какая-то преграда. Почему-то он медлит, чтобы вам рассказать это о своей семье. Может, он стесняется своей семьи, потому что семья у него вот такая какая-то склочная. Это все может быть, но, девочки, не у всех проиграется. Вам обязательно нужно составлять из тех моментов, которые вы словите, из тех моментов, которые словит ваша интуиция, составлять свою картинку мира. Какую картинку мира вы составите, такую будете проживать. Потому что мозг виртуалит постоянно. Он виртуалил и до компьютера. По той же системе, что и законы Ньютона работали до того, как Ньютон их открыл. Они всегда были, просто они пришли к Ньютону. Точно так же и виртуалит мозг нас тысячи и тысячи лет. Он виртуалит картинку, а потом вы ее проживаете. Помните, как Моисею сказал Господь: у тебя сколько здесь песка на этом побережье, столько песчинок, столько у тебя будет наследства, так твой род прославится. Так и случилось. На Моисее построилась огромная религия. Это, знаете, самые богатые люди мира, они обладают этим. Так что, девочки, все, что мозг завиртуалит, то и произойдет. Но я не буду типа отвлекаться. Многие скажут, отвлекаются. На самом деле это все есть в каналах карт. Я же ченнелинг делаю, я читаю каналы карт вам. Поэтому все, каждое слово не выбросишь из песни. Каждое слово важно. Ему очень хочется с вами встретиться, но есть преграда. Это карта гора. Какая преграда? Мы видим по кресту, скорее всего, его родные. Люди, с которыми он знаком давно или живет давно. Это люди, чей крест ему тяжело нести. Он помогает, может, родителям, маме, может, о детях заботиться с предыдущего брака. Какая-то преграда, вот, которая насильственно на него одета, да, и почему-то он медлит вам об этом рассказать. Он очень боится вас потерять по карте крест, очень боится, потому что он чувствует, что вы увидите его как мужчину уже напряженного, со своим крестом на плечах, и что вы можете сказать ему, что ты мне такой вот с тяжелыми твоими проблемами не нужен, я поищу себе другого. Он очень боится. В вас он немножко не уверен. Он не уверен, что вы поймете его правильно. Вот по этой причине. Он многое скрывает, поскольку крест показывает на тяжелую ношу, которую он несет, и это он от вас скрывает. На первом плане, конечно, он вышел буквально второй картой, сад, а потом он, и это очень хорошо. Это говорит, что мужчина есть в вашей жизни. Если у девочки еще нет пока отношений, а мои расклады для всех, если у вас пока даже нет отношений, он уже есть в проекции вашей судьбы. Мужчина серьезный, обстоятельный, он смотрит на гору, настоящий защитник, крепкий такой крепыш мужчина, да, который на своих ногах стоит. Могу сказать четко, что он состоятельный. Гора – это много работы, это хорошие деньги, хорошие средства. Причем этот мужчина серьезный, крест – это серьезный мужчина, конечно же. Это все на первом плане. Вы для него – это богиня, потому что в вашем доме слева в углу вышла карта женщина. Это вы собственной персоной. Вы посмотрите, в этом раскладе уже присутствуете вы и он, госпожа и господин, ваша пара. Если в раскладе выходит госпожа и господин, и он у вас за спиной, а значит, он вас поддерживает, а значит, вы пара. Если даже еще вы или поссорились, только встретились, вы уже на небе пара. То есть высшие силы будут помогать ваш союз сделать крепким, настоящим по судьбе. Карта книга показывает, что по судьбе вообще здесь много карт судьбы. Крест, книга, дерево, карт судьбы очень много. И эти карты очень важные. Они показывают, что сейчас пришло время встретиться.
Давайте заглянем просто сейчас хотя бы на немножко в будущее. Там собака и коса. Коса говорит, что скоро. Коса – это урожай, она такая карта скорого времени. Очень скоро вы встретитесь с ним, он будет как собака у ваших ног. Вы встретитесь, подружитесь и будете очень счастливы вместе. Он сейчас очень за вами следит. Он наблюдает в соцсетях, он хочет все о вас знать. Он выпрашивает у ваших подруг, общих знакомых, где вы там, что вы надели, как вы выглядите, что у вас на уме. Очень хочет с вами поговорить. Почему? Потому что вы вышли в собственной персоной в своем доме. Это значит, ему интересно, как вы в своем доме живете, какая ваша рутина завтрака, какая рутина ужина. Он представляет себе, фантазирует о вас, да? Как вы на выходных, какая вы в пеньюаре, какая вы за чашечкой кофе. И он балдеет от этих всяких сценок, следит за вами очень сильно. Вы в своем доме, девочки, наблюдает за вами. Это для него иногда даже как крест. Он не может выбросить вас из головы. Получается, что он постоянно хочет узнать больше о вас и выспрашивает информацию, новую информацию он хочет о вас выудить везде, где только может. Спрашивает даже, что вы любите, готовит вам какой-то подарок, может быть. Карта книга – это его планшет, это его компьютер. Он получает от вас постоянную информацию и даже получает о вас информацию во сне, потому что вы ему часто снитесь. И это для него как судьба. Может быть, вот то, что он решил, что он вам по судьбе, это его сон. Вот он уверен, что да, раз мне такое приснилось, это точно. То есть постоянно за вами следит и наблюдает. Конечно же, вы в своем доме, а это четко об этом. Ну и книга об этом. Он уже решил, что вы его женщина, и его не могут сбить с этого пути никто, ни родня, ни близкие, ни друзья, никто не может его сбить. Он уверен, он смотрит на карту книга и на карту дерева, видите, он уверен, что вы в его мечтах. Это проиграется у очень многих. Но, девочки, нужно интуитивно ловить свои моменты, составлять их в общую такую картинку своей жизни, и у вас точно будет такое чувство, что вы пришли ко мне на консультацию, я вас принимаю, и мы смотрим на вас на картах для вас. У многих проиграется, что этот мужчина хочет вас защитить от какого-то негатива, да, который постоянно идет на вашу пару. Там карта лиса, какая-то женщина завидует, какая-то женщина уже давно завидует вам. Это может быть ваша подруга, потому что карта лиса, часто по лисе проходит подруга. Может быть, вы недавно видели эту подругу, или она недавно с ним виделась, и она ему где-то насплетничала на вас, что-то нехорошее наговорила. Он задумался. Он не задумался о том, любит ли он вас точно любит. Он задумался о том, настоящая ли она подруга. Почему у вас вдруг такие подруги? Девочки, смотрите внимательно, кто у вас в друзьях, потому что наши мальчики судят о нас по нашим друзьям. И даже вы еще не знаете об этом, что он с кем-то виделся из вашего окружения, и шла о вас встреча, шла о вас речь. И кто-то о вас наговорил на вас, это точно. Кто-то ревнует, кто-то вам завидует. Это все карта лиса. Кто-то хочет вам навредить, потому что лиса рядом с картой развилка. Есть какие-то сомнения, у вас есть страхи. Развилка в доме страхов. У вас есть страхи относительно вашей судьбы. Потому что есть какие-то завистники. Есть люди, которые хотят вам навредить. О вас идут какие-то разговоры, потому что карта птицы рядом с картой книга. Все перед вами, можно смотреть, девочки. Это интересно, потому что можно все увидеть в раскладе. То есть шли какие-то разговоры о вас, идут разговоры давно. И где-то за вашей спиной кто-то сплетничает. Но это все уходит, потому что книга и птицы в той позиции, что уходит и никогда не вернется. Вопрос такой, почему они за вами следят, почему их так интересует ваша личная жизнь, что такое с ними неправильно. И я вижу, что люди просто очень злые,
поскольку лиса вместе с развилкой. Люди занимаются черной магией, они занимаются порчей, приворотами, злой язык, ненавистные люди. И вот такой черный рот, когда хочется просто навредить, просто как старуха-шипокляк. Вот такая эта лиса. Здесь лиса проходит именно как старуха-шипокляк. Лиса – это женщина неудачливая, у нее она одинока, там башня с одной стороны и развилка с другой. Делает привороты, занимается втихаря, тихонько, чтобы никто не знал, магией. И занимается всякой гадостью и грязью. Если у вас такая подруга, вы знаете, кто, не общайтесь с ней. Исключите из своего общения эту женщину, да? Потому что она вам добра не пожелает. И не нужна вам такая связь. Вопрос, зачем она следит? У лисы в ногах карта дерева, у нее самой тяжелая судьба. Завидует вам особенно на вашу судьбу, поскольку карта вашей судьбы – это букет в самом низу. Это то, с чем вы родились в этой жизни. Вы родились со счастливой судьбой, потому что букет – это счастливая судьба. Это когда все получается, когда вы красавица. Особенно завидует лиса на вашу красивую внешность. И мало того, что вы красавица, вы легко знакомитесь с мужчинами, у вас легко получаются романсы, вы легко можете выбрать себе мужчину, и вас любят люди, потому что карта собака идет на карту дерева, вас любят люди. И, конечно, это некоторым действует на нервы, злым людям действует на нервы. Расклад этот защищает от негатива, поскольку в конце расклада я сделаю для вас энергооберег, отжиг негатива. Мы почистим вашего мужчину, мы почистим вас. Этот энергооберег будет привлекать в вашу жизнь удачу, успех и счастье. Я сделаю обязательно, поскольку здесь в раскладе вышла развилка, лиса, башня. Нужно делать оберег. А также мы почистим карму вашего мужчины, потому что у него в доме вышел крест. У него, очевидно, есть какой-то кармический долг. У него обычно когда приходит карта крест, да, в его доме, это обычно показывает, что у мужчины есть какой-то кармический узел даже из прошлых отношений. Поэтому мы сделаем оберег и почистим его, сделаем ему чистку. Да. Квантово он усвоит это. Может быть, он не верит в то, что возможно магическим путем, но я знаю, что только магический путь есть. Мы не должны исправлять нашу судьбу и напрягаться. И есть магический путь. В церкви это причастие, это молитва. Здесь это тоже молитва, такая бытовая, домашняя молитва. А мы должны просто в кайф жить. Поэтому все можно сделать магически. Не нужно напрягаться, девочки. Первое условие жизни – не напрягайтесь, кайфуйте, да? Итак, он сейчас присматривается к вам. Он уже решил, что вы его женщина, но он хотел бы, чтобы вы его полюбили. Вот я вас спрашиваю, любите ли вы его, и смотрю на расклад. Вижу, что любите, но вы в нем не уверены. У вас есть сомнения. Вы не знаете, что делать дальше. Правда же? Правда. Но вы в своем доме. А это означает, что к вам придет это понимание. Вы в своем доме, а этот расклад магически вас сделает сильнее, и вы примете правильное решение. Он хотел бы вам сказать: посмотри на меня, я сильный. Но сейчас он не знает, что сказать, потому что ему как бы стыдно сказать: посмотри, я сильный. Он уверен в своей силе, но он боится, что вы подумаете, что у него самомнение высокое. Поэтому через этот расклад мы его вызываем, и он говорит вам. Между вами карта гора и клевер. Гора говорит: посмотри, я сильный, я могу тебя защитить от всех недоброжелателей. А карта клевер говорит: со мной ты будешь просто счастлива. Клевер – это просто счастье. Вот это он хочет сказать. Но сейчас он боится, что вы подумаете, что у него какое-то высокое самомнение и эгоизм. А я не вижу здесь эгоизма. Я вижу, что мужчина очень даже приличный, потому что карта крест у него в доме говорит, что он способен нести свой крест, и не стонать, и не ныть. Он способен выполнять свою мужскую функцию правильно. Есть такое чувство, что где-то вы не можете отпустить эту подругу. Может быть, из своей жизни вам тяжело отпустить какие-то события, да? Потому что все-таки в совете у вас карта башня. Есть такое чувство, что, может быть, вы слишком заняты работой, слишком заняты помощью другим. Там проходит карта собака.
Может быть, вам нужно решить какие-то свои вопросы относительно карьеры, быта. Быт у вас сейчас сложный какой-то кризис, да, проходите кризис. Может быть, карта коса показывает на кризис, но все-таки собака говорит, все решится хорошо. Ваша родня вас любит. Собака идет на дерево, у вас все будет в порядке. Он сейчас тоже решает свои какие-то вопросы. Ему сейчас, может быть, нужно решить вопросы с родней. Я об этом говорила, мужчина и крест. Он решает свои вопросы с детьми, с родителями, с родней. И вот когда он вопросы решит, он придет к вам и скажет: любимая, теперь уже ничего нам не мешает с тобой съехаться и жить вместе. Карта клевер. Это будет простой разговор от сердца к сердцу. И со временем его родня вас примет, и ваша родня примет его обязательно. Со временем все устроится, поскольку самая главная карта в раскладе – это дерево. Счастливая семейная жизнь у вас с ним абсолютно на пороге. Он верный человек. Вот гора и крест говорят верный, надежный, простой человек. Как говорится по-английски down to earth. Вот такой на земле, он на своих ногах. Down to earth – это вот сильный на земле, да, как свободный такой перевод, да. Конечно, он думает только от вас. Вы для него это все. Поскольку вы в своем доме, я еще раз повторяюсь, великолепный расклад. И даже он готов на самые большие трудности, испытания, лишь бы только вас завоевать в ваше сердце. Он хочет показать вам, что он способен на верность и он способен любить. Но, конечно, крест накладывает какой-то отпечаток, может быть, пессимизма или страданий. Может быть, он устал от работы, может быть, он устал от трудностей. Он все-таки смотрит на гору, и там крест. Он устал от разлуки. Некоторые девочки в разлуке. Вот от этого всего он устал. И ему необходимо вас обнять, чтобы знать, что вы его любите, что вы его ждете, что вы тоже его любите так же точно, так же горячо, как он любит вас. Я еще вижу, что по карте башня вместе с книгой проходит, что ему по судьбе сейчас поменять работу. Он начнет очень хорошо зарабатывать. Он, может быть, сейчас проходит какие-то курсы повышения квалификации. Может, он перестраивается на новую какую-то работу, которая принесет ему большие деньги. Книга – это то, что теперь время пришло. Именно теперь, в это время, когда вы смотрите, открываются какие-то новые идеи у него, приходят новые ресурсы, родовые ресурсы. Он понимает, вот это я так могу сделать еще лучше, чем вчера. Как-то он таланты в себе находит, да. И знаете, как говорят, хороша ложка к обеду. Он сейчас находит в себе все эти таланты, потому что именно сейчас он знает, зачем он живет. Он теперь видит свою судьбу как на ладони. Он знает, зачем он живет, куда он идет. Он решил строить с вами гнездо, общий дом. И он решил это делать не так, как делали его родители. Потому что птицы – это в прошлом. А он решил делать это по-новому. Там карта собака, по-своему. Он решил строить отношения на доверии. Ведь лиса – это может быть тоже отношения у него с родителями, где был обман, где не было доверия. Понимаете? Лиса дерево – это, скорее всего, говорит о том, что он хочет жить по-своему, по-новому. К этому он сейчас стремится. Ну вот такой расклад замечательный получился. Очень толковый, вы знаете, очень четкий. Мои расклады всегда такие, они буквальные очень, да. Их нужно понимать, девочки, буквально, понимаете, по-простому, по карте клевер. Сейчас я соберу карты и сделаю для вас энергооберег, как и обещала. Приглашаю вас оставаться, потому что энергооберег вам очень нужен. Он поможет вам восстановить силы в вашей паре, наладить отношения, если они разладились, привлечет мужчину в жизнь, если это то, что вам нужно, и просто сделает вас успешным, счастливым человеком. Всех вас очень люблю, обожаю, девочки, обожаю работать для вас. Ну, конечно, это энергозатратно. Хоть я и люблю делать это, но это энергозатратно. Поэтому ставьте, пожалуйста, девочки, лайк. Благодарю вас за это. А также благодарю всех, кто меня поддерживает финансово. Можно у меня научиться, как раскладывать Ленорман. У меня есть много очень уроков, 300 уроков, даже больше.
Обратитесь на мой сайт для того, чтобы узнать больше о моих уроках. Там нажимаете куда хотите, потому что, ну, это же интернет, вы ничего не сломаете. И будет объяснение, что такое эти уроки и о чем. Самое главное, что у меня очень много студентов, и мои студенты успешно работают и хорошо зарабатывают. Так что это хороший кусок хлеба, если вам нужно принимать клиентов. Ну, а я, девочки, принимаю вас только в общем доступе. И я принимаю всех даром. Я обучаю, у меня просто вот такой график, да, занято очень. Но общие расклады мои, они энергетически заряженные. Поскольку у меня нет частных клиентов, я не разделяю свое внимание на клиентов и на общие расклады, а я всю свою энергию вкладываю в общие расклады. Поэтому мои расклады очень правдивые и очень многим помогают. Посылаю вам виртуальные обнимашки, посылаю вам воздушные поцелуи из медвежьей лесной страны, где я обожаю вас, приглашаю вас всегда в мой эзотерический дом, всегда разложу для вас карты. Побеседуем от сердца к сердцу, тет-а-тет. Посмотрим, что у вас в будущем. И сердце ваше успокоится, и счастье обязательно придет. Будем видеться.